Приветствую вас, дорогие друзья, приветствую вас, дамы и господа. Сегодняшняя тема о конституционном перевороте в России имеет особую актуальность в связи с процессами, происходящими как в самой России, так и на всем постсоветском пространстве. Наиболее деструктивным из этих процессов является продолжающаяся украино-российская война, имеющая со стороны Украины антиимперский, освободительный характер и реваншистский колониальный характер со стороны России. Причем в адрес Украины со стороны России звучат обвинения в государственном перевороте 2014 года и таким образом граждане Украины обвиняются в том, что фактически препятствуют России реализовать свою имперскую политику в отношении своих бывших колоний и в первую очередь в отношении Украины. Украина же в свою очередь отчаянно сопротивляется своей реколонизации со стороны России, пытаясь сохранить остатки свободы, демократии и характерной для них республиканской формы правления. Россия декларирует законность своих действий по реколонизации Украины, оправдывая убийство граждан Украины и уничтожение их собственности тем, что в Украине в 2014 году был совершен государственный переворот, с которым не согласилась часть граждан Украины, проживающих на Донбассе и в Крыму. Этих несогласных с происшедшими в 2014 году в Украине событиями поддержала Россия вплоть до аннексии украинских территорий Крыма и Донбасса. С такими действиями России не согласились большинство стран мирового сообщества, что выразилось в оказании огромной экономической, военной и гуманитарной помощи Украине и наложении на Россию экономических санкций. А теперь про самое главное в этой теме, то есть про конституционный переворот. Здесь мы имеем дело с парадоксом, который позволяет квалифицировать процессы, происшедшие в России в 1993-2023 годах, как антидемократический конституционный переворот, направленный на реставрацию в России монархической формы правления с одновременным уничтожением остатков республиканской ее формы. В Конституции России 1993 года в первой статье ее первой главы, называемой «Основы конституционного строя», заявлено, что Российская Федерация – Россия есть демократическое, федеративное, правовое государство с республиканской формой правления. Одновременно с этим официальными символами России, которыми являются герб и флаг, утверждены герб и флаг Российской империи. С 2000 года герб и флаг Российской империи утверждены в качестве официальных символов России федеральными законами. Что касается выборности органов власти, характерной для республиканской формы правления, то стоит заметить, что начиная с 2000 года у руля России находится один и тот же человек, а именно Владимир
Путин. Причем он взошел на президентский пост в 2000 году, затем повторно в 2004, затем фактически руководил Россией с 2008 по 2012 при местоблюстительстве Дмитрия Медведева, а повторно, заняв президентское кресло в 2012, по сей день находится в нем, переизбравшись в 2018 на 4-й срок и внеся в 2020 поправки к Конституции об обнулении сроков, обеспечив себе право быть президентом до 2036 года. Таким образом, мы видим, что в России, начиная с 2000 года, имеет место несменяемость президента, что свидетельствует о фактической реализации в России монархической формы правления и отмене республики. Такое положение дел позволяет сделать вывод о том, что на сегодня в России совершен конституционный переворот под руководством Владимира Путина, состоящий в отмене республиканской формы правления, задекларированной в первой статье Конституции России, и фактической ее замене монархической формой. Обвинение в якобы совершенном в Украине государственном перевороте сегодня следует обратить в адрес Путина и его окружения, совершивших в России конституционный переворот, состоящий в замене республики квазимонархией. Обвинение, которое Владимир Путин адресует Украине, следует применить не к Украине и ее гражданам, а в первую очередь к нему, его окружению и поддерживающим нахождение его у власти гражданам России. Как говорится в известной русской пословице: «Не пеняй на зеркало, коли рожа крива». А что касается якобы государственного переворота в Украине в 2014 году, о котором направо и налево фейкометит президент России Владимир Путин, то это никакой не государственный переворот, а просто народный способ отстранения от власти действующего президента Украины, отказавшегося, вопреки воле украинского народа, подписать соглашение об ассоциации Украины с Евросоюзом. Спасибо за внимание. До новых встреч.